Всем привет, ребята! И сегодня будет распаковка каких-то Pringles Lays. Короче, не суть. Будем распаковывать. Чек! Открыли. И вы думаете, что здесь просто так? Нет. Здесь вот так вот берешь и вот так вот выдвигаешь. Новые технологии. Будем пробовать. Ну что? Кстати, чипсы оригинал. То есть самые классические. Крошки мы попробовали, а теперь будем сами чипсинки пробовать. Вкуснотища. Как будто бы они просто с сыром добавлены. Ну, я даже не знаю, что сказать. Так как я не знаю, что мне дальше сказать в этом видео, ну что, вкусно. Я вам покажу мою супер-пупер бутылочку. На вид она самая обычная, но нет, она обычная. Но она необычная тем, что если ее вот так вот открыть, вот так вот сделать, то она будет вот так вот, как желешка гнуться. Вот так вот. Нет, я ее не сломала, она так всегда была. Честно. Чё ты падаешь? Зип-зип-зип-зип. Ладно, короче, всем пока, так как я не знаю, что говорить. Короче, всем пока.